канале Lovely Kitchen, и сегодня мы приготовим чипсы в микроволновке. И это даже проще, чем кажется. Нам понадобится картофель, соль, подсолнечное масло и специи. Специи можно комбинировать различным образом, но сегодня у меня дома оказались чеснок, паприка и итальянские травы. Приступим. Картофель мы очистили. Далее нам необходимо натереть картофель тоненькими слайсами. Для этого у меня есть вот такая вот овощерезка. И сейчас мы попробуем. Берем картофель. Так, и смотрим. Вот у нас получаются вот такие вот тоненькие и аккуратненькие кусочки. Картофель мы нарезали, и из двух картофелин у нас получилась вот такая вот тарелочка тонко нарезанных слайсов. Теперь нам необходимо промыть будущие чипсы. Это нам необходимо сделать, чтобы смыть лишний крахмал. Картофель мы промыли, и теперь нам необходимо его просушить. Для этого я использую бумажные полотенца. Вторым слоем бумажных полотенец вымачиваем оставшуюся влагу. Складываем наш картофель в сухую емкость. Высушенный картофель я поделила на 3 равные части, чтобы сделать 3 различных вкуса. В первую очередь добавляем соль. Солим по вкусу. Можно использовать экстра соль. У меня сейчас обычно. В одну добавим итальянские травы. Теперь немного подсолнечного масла. И хорошенечко перемешиваем. Далее делаем аналогично. После того, как мы подготовили картофель, мы будем его готовить в микроволновке. Для этого я использую пергаментную бумагу. Берем блюдо из микроволновки, прикладываем, обводим и вырезаем получившийся круг. Выкладываем сверху картофель. Выкладываем картофель, чтобы он лежал в один слой. Аккуратно и не спеша. Далее выставляем мощность нашей микроволновой печи на максимум. У меня это 800 Вт. И запекаем его около 3 минут. Почему около? Потому что время запекания
зависит от толщины картофеля. Главное, чтобы он не подгорел и был хрустящим. Мои чипсы готовы. Они готовились в микроволновке 3 минуты 50 секунд. А это значит, что далее все остальные чипсы я буду готовить тоже 3 минуты 50 секунд. И буду уверена, что они не подгорят. Теперь мы эти чипсы снимаем отсюда с пергамента. Кладем их на полотенце, чтобы лишний жир стек. Вот такие вкусные и аппетитные чипсы у нас получились. Всем приятного аппетита!